Вы против кого достали дубины? Расскажите, пожалуйста. Против кого вы достали дубины? Это тетушки, которых везли туда, для того, чтобы хлопцы, которые блокируют, загнали. Я делаю заявление, что в автобусе есть оружие. Полиция не реагирует. На машинах находится оружие. Вы наших людей здесь занимались. блядь? Раскрыть дорогу, перекрыть. Забрать всех людей с дороги.

Много а народу депутат, надо отойти с да дороги, машины идут. Что вы делаете? депутат, да дороги дойти. если будете наверное, подать, давай, уже, меня, то я буду Давай, меня стреляй. Ну, что да. вы да. делаете? Ты, ты негодяй! Ты негодяй! И убери свою пузо отсюда, ты негодяй! Представьтесь, будь И твоя улыбочка очень быстро уйдет с твоего лица, потому что ты преступник. Ты эти пытаешься уйти. И твоя вся тренированность закончится, знаешь где? подумайте, что вы в первую очередь Украина.

Не ховайте обличчя, тут нема чого боятися. Ви приїхали проти блокади виступати, Хлопці, нормально. Ну, я журналіст, я не, я не буду вас там виявляти паспорти або що. Ви є працівники якогось трудового колективу, якогось заводу. Чому ви ховаєте своє обличчя? Народ, ми ж всі українці, чому ви ховаєте? происходит. Сейчас Покажи руку. Аж пожалуйста. жестко. Там он шишка, блядь, на руке Скажи, Мне сказали, что... куда наносились удары? Что? О, удары наносились в область спины, позвоночника, в шею, в сзади, в затылок. Били, били по рукам, хотя я кричал, что у меня оружия нету, я не пришел сюда для провокации. Вот. Его избивали ну, бессовестно просто. Показ... Ну, это показатель того, что режим Янковича еще до сих пор существует в нашей правоохранительной системе.